Сколько можно заработать на кормушках для собак? Продавец на этом товаре делает 340 тысяч рублей в месяц. На Wildberries автоматическая кормушка продается за 3326 рублей. В Китае ее можно купить за 1204 рубля. Пробиваем расходы на доставку до России. Себестоимость выйдет примерно 1750 рублей. Маржа с учетом комиссии на ВБ, налогов, упаковки составит 20%. Итого, чтобы получить 100к чистыми в месяц, нужно продать всего 5 штук в день. А если хочешь, чтобы я подобрал тебе один товар бесплатно, пиши мне слово «консультация» в директ.